Слава нашему Богу. Слава Богу! Мы будем продолжать молиться, недолго задерживать хочется внимания, потому что жарко немножко, и мы хотели бы продолжать, мы чувствуем, есть дух молитвы в этом собрании, хочется не упустить его, чтобы не затянуть долго. И читаю одно место священного Писания, это Исаия 55 глава, мы знаем это место, 6 стих, «Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко, ищите Господа, когда можно его найти. Я думаю, значит, такие времена бывают, когда нельзя его найти. Искать нужно Господа, когда можно найти. Мы вот собираемся на такие конференции, приезжаем, приходим, как бы собрались, кто-то приехал дальше, кто-то ближе. Господа можно найти. Мы чувствуем на этом месте прикосновение Его, чувствуем благодать Его трудится. Да, есть какое-то, может, жарко, может быть, какие-то утомления, может, в субботу кто-то планировал что-то сделать другое, но мы чувствуем, что на этом месте Благодать Божья есть. И нам сегодня важно не остановиться. Мы чувствовали, уже переживали, кто-то освободился от каких-то грехов, от каких-то, может быть, переживаний, томлений, шероховатостей, что-то мешало увидеть славу Божию. Но сегодня не хочется оставаться в этом же положении, продолжать искать лица Господа. Хотелось бы, чтобы это собрание, оно продолжало искать лица Господа. А Чтобы направить назор не просто о том, чтобы грешу и каюсь, и опять до следующей конференции в Колумбусе или где-то в другом месте, и я опять выхожу наперед и опять продолжаю делать. Но хочется сегодня устремить свой зор искать Господа, а воочи, чтобы сегодня у, утолить свою жажду, чтобы внутренность моя восторгалась Господом, чтобы я не просто жил от исповедания до исповедания, от того, что прощаются грехи опять, и опять мне нужна какая-то помощь, но чтобы я дальше продвигался, чтобы я дальше искал Господа. Как сегодня хочется, чтобы Бог он одарил нас, Он призвал нас на большее служение. И вспоминается это место Священного Писания. Я уже не буду, Иисус, проходя мимо, увидел слепорожденного, эту слепого. И, он, и ученики Его спрашивают, Рави, кто согрешил? Это родители или Он согрешил? И мы говорим, не родители, и не, и не Он не согрешил, но чтобы на Нем явились дела Божьи. И сегодня, если мы были внимательны, пророческое слово было, что Господь хочет дела Божьи являть. Сегодня важно нам сегодня уже перерасти этот рост, что мы думаем, разбираемся все, кто согрешил, как это, чтобы идти дальше, чтобы идти дальше на, на следующий уровень. И Бог сегодня призывает это собрание, чтобы мы сегодня сделали то, что надо. Кто-то внутри себя там, я верю, что на своей лавке или где-то на скамейке где-то исповедался пред живым и святым Господом, и Бог его простил. И нам не нужно дальше продвигаться, нам дальше нам уже хватит исследовать, хватит уже скомины искать, где может быть у родителей или что-то. Господь говорит, не согрешил, не он. Он не родители его, но чтобы явились дела Божьи. Хочется сегодня, чтобы дела Божьи являлись в наших церквях, а воочередь хочется, чтобы на наших конференциях молодежных мы не только выходили, чтобы на, за нас молились и оставались на том же уровне и продолжали от конференции до конференции, но чтобы нам заняться сегодня целью искать Господа, а воочередь, чтобы нам сегодня получить сердце своем, я сегодня буду искать Господа. Да, может быть, сегодня эм, этот путь он не похож и не так, как нам нравится не так, как это путь искания, это не так, то легко, это не так, то просто, но, но Христос, Он приводил этого человека дальше. И написано, и Он сделал это брение, плю, плюнул, сделал это брение и положил на его, гла помазал ему глаза. Хотелось бы сегодня, чтобы это собрание перешло на другой уровень. Мы уже помолились, мы уже пом поисповедали поисповедались, приняли какое-то прощение, и нам стало легче. Но сегодня, если это легче, мы выйдем из этого места и достанем свой телефон, и это легче, и он опять превратится в тяжелое. Опять враг он будет теснить и атаковать. Но если мы не займем и не пойдем дальше, если не пойдем навстречу Иисусу и скажем, Господи, что я хочу идти дальше, я хочу приближаться в любви, я хочу искать Тебя, а вооческим парамен. Я хочу, чтобы Дух Божий наполнял меня, чтобы благодать Божья изливалась из меня. Я хочу, чтобы Ты помазал мои глаза этим брением, чтобы Ты сделал это, плюнул на эту землю и помазал мои глаза, и чтобы я видел прямо, фарамин, чтобы я видел прямо, что враг приготовил мне какие искушения, спокусы или что-то другое, когда я себя, чтобы я видел прямо, чтобы я не просто был слепой, слепорожденный. Я думаю, что мы родились многие из нас в этих примерных семьях, где-то родители верующие, и как бы можно сказать, не согрешили, и не мы, и у нас как бы нету таких больших грехов, и мы стараемся держаться, но мы слепорожденные от рождения. Мы продолжаем, когда не познаем Господа, когда дела Божьи не являются в нашей жизни, мы так и будем, сколько лет нам будет, 16, 17, 20, 23, если мы не встретимся с Господом. Если Иисус не помажет наши глаза, мы будем слепороженные, мы будем так двигаться на ощупь, грешу и каюсь, и дальше, и дальше нужна помощь. Но Бог сегодня хочет вывести народ Божий, и особенно молодежь на новый уровень, фарамен и чтобы не, не просто приходили до братьев, и всегда с всегда, это неплохо приходить, это не такой первый уровень, первый левел, начальные классы, но хочется сегодня, чтобы уже никогда начальные классы, помните, как в Союзе, эти три, три, три первых класса, когда нам не надо было ходить с класса в класс, у нас Одна учительница, нам не, мы не потеряемся, мы знаем свой класс, нас за ручку приводили мамы, первые садили за парту, назначали, с кем мы будем сидеть, и это первый класс. Но когда уже в пятые классы и шли, мы уже переходили по классам, нужно ходить, уже встречались с трудностями. Хотелось бы пойти сегодня на высший уровень, Глайдус. Чтобы сегодня не, не всегда в первом классе, всегда в этом всегда думать, и когда, кто согрешил, почему у меня так не ладится, почему и то не сходится, почему другое не сходится. Но хочется сегодня продвигаться дальше, сказать, Господь. У тебя есть благодать, у тебя есть это брение, сделай! Сделай помажь мои глаза, фарамен и глайдус. Помажь мои глаза, пробуди меня для истинной жизни. Не просто чтобы я просто сидел на лавке, и моя лавка знала, что придет Вадим или кто-то другой. И он опять сядет в воскресное собрание, и опять будет слушать, и опять будет сидеть, и опять будет наслаждаться, кивать головой и отвечать слава Богу. Но нету роста, нету этого зрения прямого, если порожденный. Я не встретился с Господом, я не пережил дела Божьи, но когда ты переживешь дела, Божьи, фарамен когда ты познаешь живого и святого Бога, когда ты увидишь славу Его, дела Божьи откроются в твоей жизни, ты не захочешь где-то грешить, ты не захочешь где-то и, и, и потыкаться в каких-то у свинячих этих куры, ты не пойдешь на Возово и где-то где, где какие-то другие поля, ты будешь там, у ног Иисуса, Фарамин Глойдус, когда ты познаешь живого и святого Бога, когда ты вкусишь и говорит, и это чтобы открылись дела Божьи, чтобы на нем дела, не просто дело, никогда прозрел он дело, дела Божьи, Бог хочет дела Божьи на молодежи творить, Бог хочет пробуждать это страну, на молодежи, дела Божьи. Для нас молодежь, я себя тоже считаю уже молодым, предназначено великое предна... предназначение, Фарамен. Мы знаем язык этой страны, и нам нужно дела Божьи продвигать. Нам нужно дела Божьи вникать в эти дела Божьи. Нам нужно что-то, чтобы... Но прежде всего нужно просить, Господи, помаш, помажь мои глаза, чтобы я видел фарамен, чтобы я прозрел, чтобы я не слепой был слепец. И ведет слепого мы иногда подружками, с друзьями где-то чем-то делимся, где-то какие-то переживания, и на этом уровне остаемся. А Бог хочет вести нас на новый уровень, на новый уровень общения со святым и живым Господом. Когда, когда Бог, Он, Он призывает тебя на это, на это служение, когда Он мажет тебя эти глаза, и не просто открывается бр... от брения, а ты же идешь с этой пом... помазухою, с тем, что тебя помазали, ты идешь до этого храма, до, до этой купальни идешь. Может быть, люди смотрят на тебя и думают, а кто тебе это помазал? А спрашивают у тебя эти желания, а почему ты так одет, а почему ты так служишь, а почему ты молишься? Может быть, будут задавать тебе разные вопросы, а ты знаешь, что ты идешь в купальню который, который, пос, пос, посланных, которая называется посланный. Хотелось бы сегодня, чтобы нам сегодня, молодым сердцам, иметь послание от Господа, чтобы сегодня Бог мог употреблять нас. Но это нужно выйти на другой уровень. Это нужно оторваться от этого всего. Бог приготовил много дарований. Он хочет избрать сосуды свои. Но нам важно сегодня оторваться от этого, сказать Господи в этом собрании, я хочу, чтобы ты помазал брением глаза мои, чтобы открылось эти глаза мои, я увидел ясно, не проходящих деревья, как люди, как деревья, я вижу. Если слепорожденные когда-то, называются, в семье родился, вроде бы родитель верующий. Каждый раз прихожу, но нету, я не знаю дел Божьих. О, как бы хотелось сегодня в этой молитве так поискать Господа. Поискать, может быть, чтобы... Бог Он прикоснулся каждому из нас. И чтобы сегодня это послание число, оно прозвучало в Твоем сердце. Чтобы открылось и написано. И когда Он пришел туда, искупался и стал зрячим. Стал зрячим. Этот человек прозрел. Он пришел в эту, в эту купальню и прозрел там. Прозрел на том месте. Хотелось бы сегодня, чтобы нам сегодня прозреть на этом месте. Прозреть свое состояние. Увидеть, в какое время мы живем. Увидеть, в какой стране мы живем. Для чего мы посланы. Что нам нужно делать. В каком употреблении Господь хочет нас употреблять. Фарамин. О, как важно сегодня, чтобы Дух Божий это сегодня открыл. Мы порою, как, как будто эти молекулы, от одного до другого края, от одного до другого, Когда нам сказали туда, пошли туда, там, где-то там, но не имеем внутри себя источника, фарамен глайдус. Но внутри нас нет этой живой воды, у нас нет этого бьющего источника, от которого питается я и моя семья, будущее или настоящая. Но хочется сегодня так искренне помолиться и поискать в этой э, молитве лица Господа и сказать, Господи, ты на этом месте. Ты, я знаю, что ты пришел сюда для того, чтобы мил ты с ней на гайку, с ней с какими-то какими-то строгостью пришел, но ты пришел, пришел ласково сегодня до каждого из нас. И хочешь сегодня, чтобы молодежь Божья, чтобы этой церкви, приезжие, которые имели четкое направление, куда мы идем, имели, знали грани, что нам можно, что нельзя, не просто хитались от ветра учения, не просто как сказали так, делаю так, вроде бы где-то услышал, что-то включили, и уже у меня что-то заиграло, какие-то эмоции, но чтобы я знал все, Дух Божий как приходит, Фарамин. Я знаю, как Дух Божий приходит и как Он дышит, Фарамин. Я знаю это дыхание, я переживал общение я понимаю, что мне помазал, помазал мои глаза брением сделал Господь. Я знаю, я встретился, я пережил с этим эту встречу. Хотелось бы, чтобы каждый из нас на этом месте, он не заблудился в это последнее время, не пошел где-то за иными, чтобы знал голос пастора глойдус чтобы сегодня мы научились слышать голос Божий. Я понимаю, родились в этой семье верующих, мы понимаем, что мы знаем, мы как нас привыкли, мы многое знаем, но но если мы не встретимся с Господом. Если мы не переживем дела Божьи, если глаза наши не откроются, то мы будем слепцами. Нам будет по 40, по 45 лет, а мы будем слепцами. Мы не будем знать голос Божий. Мы не будем вкус благодати переживать. Фарамин. Будут молиться люди, а я не исполняться духом, а я буду пустой, а я буду сухой, потому что Бог ничего не торкается меня. Хотелось бы сегодня в этой молитве продолжать так идти в этой, в этой молитве, искать Господа. Не останавливаться на этом положении. Узнали, кто, кто согрешил, простили и дальше. И дальше так по этой поколенции поколение это постоянно, и что не конференция, это я поколение. И поколение, дальше не захожу. О, хотелось бы выйти в поток Божий, фарамен. Поток Божий полон воды, фараме наглойдос. Он имеет для тебя благодать. Он имеет силу для тебя. Он имеет дарование для тебя. Но нужно плыть в этой благодати. Нужно уйти все глубже и глубже. Не нужно бояться. Мы сегодня боимся, то боимся дарования, боимся другого чего-то. Мы сегодня всего боимся. Хотелось бы сегодня продвигаться до Господа, фарамен. Хотелось бы продвигаться дальше, на глубину. Да, будет нелегко. Будут трудности. Будет, будет совсем стороны тебя теснить, но ты будешь знать, с тобой живой и святой Господь, Фарамин. Если он сделал это брение, если он положил на глаза, если он открыл, никто тебя не закроет. Никакая пелена, никакое ветроучение, никакие трудности не закроют тебе глаза. И поэтому мы идем в молитве до Господа. Мы поклоняемся на... или давайте на ногах наших помолимся, живым Господом в этой молитве. Молимся Богу. Аминь.